Я приветствую всех вас, друзья, кто заглянул в гости на мой канал. И с вами Анжелика. И сегодня мы продолжаем снимать третью часть, вернее, я продолжаю вам показывать третью часть своих запасов. Что? Опять? И это будут китайские наборы. Ну что, начнем. И перед вами первый набор. Вот такой вот дом. Даже не могу понять, что здесь написано, но прочитайте. Вот такой вот домик. Здесь канва с нанесенным рисунком. Будет все вышиваться на 14 каунте. Размер готовой работы 63 на 48 сантиметров. И я так понимаю, здесь китайцы указывают размер самой канвы, а не вышитого сюжета. Вот такая вот непонятная мешанина из каких-то значков. Это все будет вышиваться, и получится вот такая вот красота. Очень люблю я домики вышивки. Ну, это будет великолепный результат. Я даже в этом не сомневаюсь. И нанесенный рисунок на канву мне приносит отдельную радость, удовольствие. И я отдыхаю за такими процессами. Не нужно никуда отвлекаться. Заряжаешь иголочку и вперед. Очень классный сюжет. И такая будет немаленькая, приличная работа. Следующий сумрачный мост. Если я не ошибаюсь, по мотивам от фирмы Dimensions, сюжет от фирмы Dimensions. Ну, то, что здесь название Beautiful Homeland, это, конечно, название, придуманное нашими друзьями. В этом наборе канва чистая. Буду вышивать счетным крестом. Ну, ниточки. 14 каунт. Размер готовой работы пишут 54 на 44 сантиметра. И вот такой всем знакомый сюжет. Очаровательный сюжет. Я просто в полном восторге от этого неба. Лебеди, мостик, море цветов, домик. Все, как я люблю. И я не прошла мимо этого сюжета. Вышивать буду на этой канве, которая здесь вложена в набор. Ничего менять не буду совершенно. Полная зашивка. Я считаю, здесь нет смысла ничего менять. И буду вышивать. Море будет здесь французских узелков. В общем, чудная работа. Я не буду долго останавливаться. Все вы прекрасно знаете этот сюжет. Следующий сюжет тоже от фирмы Dimensions. Что они здесь за название написали? Но я плохо помню. По-моему, что там Memorial. Короче, какая-то улица. Или дорога воспоминаний. Ну, в общем, что-то в этом роде. Вот такой вот прекрасный сюжет. Этот сюжет я еще видела у своей подруги отшитым, наверное, лет 15 назад. Она вышила. И, кстати, вышивала его по журналу. По схемам журнала. И получилась у нее шедевральная картина. Она мне очень понравилась еще тогда. Конечно, я и понятия не имела о том, что это Dimensions, производитель есть такой. Посмотрела, полюбовалась, повосхищалась. А теперь я вспоминаю, что все-таки это ее картина. И я ее заказала тоже в китайском исполнении с нанесенным рисунком. Здесь не видно, просто схема указана. Ну, схема тоже читабельная, в принципе, можно вышивать и по схеме. Но у меня здесь рисунок нанесен. Это для ленивых. Села и пошла вышивать. Но я эту картину хочу вышивать по оригинальной схеме от Dimensions, чтобы придерживаться всех крестов, полукрестов,
их сложение ниточек, чтобы все передать как в оригинале. Нитки тут классные, сомнений нет. Вот такая вот красота. Тоже 14 каунт, мой любимый. Нет, ну мой любимый, конечно, 16, но так как не печатают они на 16 каунте, а печать только на 11, либо на 14, поэтому у меня 14 каунт канвы. Размер готовой работы 57 на 40 сантиметров. Ну, вернее, не готовой работы, а самой тканюшки. Вот такая вот прелесть. Следующий это отель Соренто. И я его тоже заказала в китайском исполнении. И тоже с нанесенным рисунком. И тоже хочу вышивать по оригинальной схеме, чтобы все выдержать так, как в оригинале. Ну, а с нанесенным рисунком, потому что я не хочу заморачиваться. Просто сяду, вышью, и я уверена, что результат будет практически тот же самый, что и у оригинального производителя. Вот такая вот красота. Конечно, я могла бы купить и оригинальный набор. Ну, я пошла по меньшему сопротивлению, так сказать. Размер здесь пишут 44 на 33 сантиметра, тоже 14 каунт. Здесь ничего не видно. И фирма Everlasting Love, то есть это даже не Joy Sunday. От этой фирмы я вышивала кое-что. У меня, в принципе, есть отшито. И я довольна и ниточками, и канвой. Ну, китайская канва, она и есть. Дубовая, нормальная. Вышиваешь, ты чувствуешь в руках то, что ты вышиваешь конкретно. Нитки скрипят. Ну, все как положено. Меня это не смущает. Я, в принципе, к этому привыкла и готова. Вот такой вот отель Соренто. Очень мне тоже нравится этот сюжет. Следующий сюжет тоже, куда же без Dimensions, тоже сюжет от Dimensions. Вот я не знаю, как этот сюжет называется. То, что это они пишут, отдых или что это, я даже не знаю, что не могу даже перевести. С английским у меня немножко туговато. Вот такая вот красота. Здесь тоже нанесен рисунок на канву. 14 каунт. Все как обычно. Размер пишут 61 на 48 сантиметров. И вот такая вот будет красота. Когда меня все устраивает в этой работе, только тогда я покупаю себе и тоже буду вышивать. Вот такая вот великолепная работа. Вернее, это еще не работа, это набор. Так, теперь у меня сюжет от Мирабилии, да? Если я не ошибаюсь, я не эксперт. Ну, девочки, извините, если я что-то напутала. Фея Луны. Вот такая вот красавица. Очень она мне понравилась. Тоже 14 каунт. Аида здесь такая вот темная. Ну, я даже не знаю. Я, может, в принципе, и оставлю ткань такую же. Вернее, эту канву оставлю и вышью то, что есть, этими же родными нитками. Вот я вам по секрету скажу, что мне даже больше нравятся китайские нитки, нежели DMC или с оригинальных наборов от Dimensions. А почему? Да потому что у всех бывают ошибки, и у меня бывает, и не раз, когда приходилось распускать ниточку. И когда вот я в оригинальном наборе от Dimensions распускаю ниточку, она у меня не выживает, она 25 раз порвется. Ну, а когда приходилось распускать китайские, пускай они там и махрятся, эти СХС, немножко с махринкой, да, все, ну, они крепенькие. Они я могу распустить и повторно вышить этой же ниточкой. Вот, не знаю, все-таки мне больше нравятся китайские. Крестики плотненькие получаются. Хотя СХС тоже бывают разные. Пускай там, может, даже не СХС, а они вкладывают другие какие-то ниточки. Ну, сам факт, что мне больше нравится в китайском исполнении. Естественно, я здесь тоже разошью бисером.
Скорее всего, что возьму Preciosa, потому что 14 каунт. И будет у меня вот такая вот красавица. Я уверена, что результат получится великолепный, так как я уже вышивала. Ну, не Мирабили, еще до Мирабили я не дошла, а вышивала фею, пурпурная фея, по-моему, тоже от Dimensions. И она получилась классная. И я довольна результатом. Вот такая вот девушка. Следующая тоже у меня Мирабелька. И тоже канва с нанесенным рисунком. Это вот схема. Видите, какая схема читабельная. Можно взять и вышить, в принципе, на любой ткани, даже равномерке. Вышить предлагаемыми ниточками и расшить ее бисером. И будет счастье. Вот такая вот классная. Не знаю тоже, как она называется. Извините меня, девчонки. Ну, кто знает, тот знает, а кто не знает, как и я, к сожалению, я не знаю. Вот такая вот, что-то, наверное, там в саду, розы. Вот такая вот красивая принцесса. Я люблю женские образы вышивать. Такая вот у меня тоже азиатка. Rainflower. Я не знаю даже по какому мотиву. То ли это их родной сюжет китайский, то ли это они копию кого-то, чья-то реплика. Но она у меня тоже с нанесенным рисунком. И тоже ее брала уже вышивать моя дочь. Немного вот вышивала, видите, крестики. Уже немножко пробовала. Ну, повышивала, скому сбила. И все, и бросила. Ну, надо же дошить эту красоту. И тоже, если добавить сюда бисера, это будет класс. Это будет шедевральная работа. Огонь. Будет очень красивая девушка. Вот, посмотрите, полюбуйтесь. Такая же была в зеркальном отражении, в голубом платье. Ну, это уже будет чересчур. Их две покупать. Такой задумки у меня не было. Мне хватит одной с головой. И вот такая вот девушка с фуксиями. Это реплика от фирмы Овен, наверное, если я не ошибаюсь. Овен, да? На 14 каунте. 35 на 50 сантиметров размер канвы, наверное, все-таки. Она у меня с нанесенным рисунком. На канву такая вот схема. Буду вышивать. Что получится, мы с вами увидим. Добавлю сюда бисера, потому что бисер сюда не вложен, хотя я знаю, как бы в оригинальном наборе присутствует и бисер. Но она очень красивая. Я надеюсь, что лицо передастся красиво. Ну, посмотрим. Ну, конечно, за лицо я немножко опасаюсь. Вот такая вот нежная девушка. Красота, дай только. Так, это еще не все. Вот у меня есть еще такой зайчишка. Это недавняя моя покупочка. Кто видел покупочки, спи моя радость. Тоже с нанесенным рисунком он у меня. Здесь море Бека. 14 каунт. Ну, милый, красивый зайчишка. Я видела ее, отшивала, эту картину вышивала Альбинка-малинка. И получился великолепный результат. Я надеюсь, у меня тоже самое получится. Дай бог терпения на бэкстич. И все у меня получится. Я в этом уверена. Милый, классный зайчишка. Следующий сюжет на кухонную тему. Тоже с нанесенным рисунком. И тоже мои девочки тут пробовали вышивать. Вот ниточки так вот лежат. Но я хочу его вышить на равномерной ткани. И эта ткань будет, наверное, или в клеточку. В общем, будет какая-то кухонная салфеточка. Вернее, даже не салфеточка, а
картина будет на кухню, на равномерной ткани, и будет супер. Я уверена, будет шедевральный. Сюжет такая милая, классная тема. И здесь есть схема. Вот схема, она читабельная, прекрасно будет вышиваться. Ну, не буду долго задерживаться. Хотя, кстати, такой сюжет был, это в розовом исполнении, чайничек такой весь, все в розовом. А есть такой же, только в голубом. Ну, не такой же, немножко он не такой, нет. Он как бы парный идет, но в голубом исполнении. Ну, я выбрала такой. Следующий леопард. Вот такой вот красавец. Это тоже реплика от фирмы или Риолис, или Овен. Наверное, Овен. В общем, это чья-то реплика. То ли Овен, то ли Риолис. Тоже 14 каунт. 38 на 48 сантиметров. И он тоже будет вышиваться по нанесенному рисунку на канве. Тоже здесь ничего не видно. Это новые пакеты. Из последних тоже, вот видите, закрываются на такие zip-пакеты классные. Открыл, закрыл. Прекрасно. Вся моя организация в таких наборах хранится в таких пакетах. Лишнего ничего нету. Вот такая вот красота. Так, и еще покажу вам. Есть у меня еще вот такие вот цветы. Цветов немного. Тоже нанесено на канву рисунок. Вот такая вот корзина с цветами. Шикарная, шикарная. Это, наверное, то ли веселые ребята, то ли какие-то георгины. Ну, очень она мне нравится. 14 каунт. Вот, смотрите. Вышиваешь, наслаждаешься, и получается бомбический результат. И вполне возможно, что эту серию цветов, я сейчас вам и другие покажу, и я их, скорее всего, сделаю на подушке. Вот как-то у меня такая есть задумка. И тоже я не знаю, чья это реплика. Скорее всего, что это копия от какого-то производителя. Ну, мне это не важно. Вот, смотрите, такая вот красота. Следующий букет. Ирисы. Здесь плохо видно. Такой пакет. Я вам покажу без пакета, потому что как-то все в тумане. Вот получится вот такая вот красота. Я надеюсь, что получится, потому что здесь тоже нанесен рисунок будет на канву. Я видела в отшиве, девочки вышивали, конечно, на равномерной ткани, но это великолепные, такие цветы красивые. Это вообще не что-то невероятное, очень красивые. Но я выщу по нанесенке, и этот сюжет у меня пойдет на подушку, скорее всего. Но это уже я буду смотреть по результату. Если вообще получится бомбический, то это будет, естественно, картина. А если что-то где-то меня будет не устраивать, то, естественно, это все пойдет на подушку. И вот схема. Смотрите, какая схема. Тоже все видно, все читабельно. Вот такая вот красота. И гортензия. Вот смотрите, какая чудесная будет работа. И подушка будет великолепная. Я, конечно, если выщу на подушку, я к этой подушке никому не разрешу даже касаться. Поставлю и не дышать, смотреть и любоваться. Как же на таких подушках можно будет лежать или сидеть, не дай бог. Боже упаси. Нанесенный рисунок здесь. Вот, посмотрите, уже видно прорисованные цветочки. Красота. Великолепная гортензия. Нравится мне очень. И я видела тоже с девчонок, кто-то вышивал. Она настолько яркая, настолько такая вот, ну, фейерверк красок. Очень, очень красивая. Так, это цветы мои от Joy Sunday. И покажу вам огромные работы, которые получатся ковры.
Этот сюжет от фирмы Даме. Такие вот дельфины. Они у меня тоже на 14 каунте. И рисунок нанесен на канву. Размер пишут 81 на 62 сантиметра. И получается... Так, рисунок здесь нанесен, просто завернута канва, что здесь ничего не видно. И получится вот такая вот красота невероятная. Эти тени от солнца сквозь воду очень красивые. Ах, когда я к ним доберусь. Великолепные дельфины. Так. И следующий. А это реплика от фирмы Лукаэс. Все вы знаете этот зимний сюжет. Тоже 14 каунт и тоже нанесенный рисунок. Я думаю, должно получиться не хуже оригинального. Вот такая вот шедевральная будет картина. Но это будет ковер. Это будет однозначно ковер. Одну повесил и все. И больше рядом ничего не нужно. Эти все сюжеты я покупала во времена, когда там были скидки на Алиэкспресс. Поэтому эти наборчики, ну, более-менее по такой адекватной цене мне достались. Ну, почему бы не взять? Ну, не могу я пройти мимо. Тем более моя любимая нанесенка. И вот такая вот великолепная будет работа. Так, ну, это Joy Sunday. Joy Sunday я вам показала. Поехали дальше по другим китайским производителям. И следующий будет Dream Pattern. Тоже я вышивала. Я вышивала сюжет Кора Батикора. И это тоже, кстати, Кора Батикора. Какой-то рождественские девушки или девочки. В общем, неважно. Ну, давайте я вам достану, потому что тоже как-то плохо видно через пакет. Так вот, я вышивала, и прекрасный получился результат. Мне все понравилось. Даже я вышивала, не меняя канвы. Но это же легко можно сделать. Поменять канву и вышить этот сюжет на равномерке этими прекрасными ниточками китайскими. И получится невероятный результат. Я в этом уверена. И зачем переплачивать лишние денежки? И так столько уходит на эти наборчики, на всякие хочушки. Если это все посчитать, то прилично получается. Ну, люблю я китайские наборы тоже. Даже другой раз не просто потому, что там где-то что-то сэкономить, но потому что я их люблю. Вот, ну что тут дальше говорить. Вот такой вот Кора Батикора. Следующий сюжет от Dimensions. Все вы прекрасно его тоже знаете. Он, по-моему, уже снят с производства, его нету. И вот такая вот кружевная, что-то там, цветы кружевные или что-то. Ну, то, что пишут здесь название, оно, конечно, не соответствует действительности. Но получится вот такая нежная, классная работа. Для миробилей надо обязательно менять канву, чтобы получилась красивая, нежная работа. Поцелуй. Видно вам? Поцелуй, вы знаете, тоже будет тоже великолепная работа. Что здесь говорить, у меня даже слов нет. Что здесь можно сказать? Вот такая вот положена, хотела сказать, равномерка канва. Канва 18 каунта. Вот здесь даже можно вышить и на канве, потому что здесь практически полная зашивка. Тут только вот не будет вот это место вышиваться. Меня это не смущает, я абсолютно нормально отношусь. Ну и китайцы положили свой китайский бисер. Ну, конечно, этот бисер сюда не годится. Надо будет поменять. И вот есть у меня такой вот сюжет.
великолепный. И следующая тоже мирабелька. Crystal Symphony. Ну, не знаю, как она называется в оригинале. Ну, вот эту барышню с люстрой, я думаю, тоже знают все. Такая вот тоже великолепная девушка. Наборы эти совершенно недорогие. Если, конечно, сравнивать с оригинальными ценами на этих мирабелей, то получается в разы дешевле. Вот здесь тоже канва. Такая вот, ну, конечно, канва сюда это совсем не в тему. Здесь однозначно надо менять. Если нитками можно вышить этими же, то канву надо поменять обязательно. И будет вот такая вот красавица. Вот еще вот такой у меня китайский наборчик, такой шелестящий. Вот фирма Cross Stitch Kit. И сюжет, как вы видите, от Dimensions. Какая-то вот наклейка, я ее даже сразу и не увидела. Прошу прощения, она даже не снимается. Вот здесь такая канва. Канва здесь однозначно менять я не буду канву. И не указано даже какой каунт. 16-й, наверное, я так на глаз смотрю, как 16-й. Ну вот такая вот будет красивый сюжет. Вот этот пион будет классный. Хотя я, конечно, не вышивала эту фирму. Но я надеюсь и верю, что здесь получится тоже все великолепное. Ниточки. Их плохо видно. Вот такие вот ниточки. Ну, буду вышивать, пробовать, когда к нему доберусь. И результат покажу вам. И напоследок у меня остались наборы от фирмы Amishop. И перед вами вот такой вот сэмплер. К сожалению, я тоже не знаю, как он называется. На черном фоне. И этот сэмплер, по-моему, тоже снят с производства. В продаже уже таких наборчиков нет. Вышивка у меня будет на 16 каунте. И в Амишопе вышиваться все будет по схеме, так как они не печатают рисунки на канве. И все это я буду вышивать счетным крестом. Вот такая вот красота. Давайте я вам покажу не через пакет, а превью, чтобы вы все видели. Вот такой вот красивый сэмплер получится у меня, я надеюсь. Да, я уверена, что все получится, так как здесь есть и металлизированная ниточка, и все это вложено в набор. И будет вот такая вот прелесть. Так, и дальше у меня котик Бася. Ну, этого котенка я себе приобрела только потому, что у меня есть второй котик, серенький такой, британец. И в этом Басике я вижу своего Симбу. Ну, он такой прикольный, и хотелось бы мне сделать из него елочную игрушку. Это я планировала еще в прошлом году сделать ее, но как-то год прошел и не получилось. Я надеюсь, в этом году он у меня уже будет висеть на елке. Мне бы так хотелось. Вышивать здесь не совсем немножко, взять и поиграться. Вышивка будет на 14 каунте. И все это буду тоже вышивать счетным крестом. Ну, долго на нем я останавливаться не буду. Вот такой вот милый маленький сюжетик. Следующий сюжет у меня от фирмы Совиный лес. Тоже будет... здесь написано 14 каунт, но, естественно, здесь я ткань поменяю. Это однозначно. Хотелось мне попробовать
Конечно, нитки здесь не ручного окрашивания. Покажу вам ниточки, какие здесь. Вот такие вот ниточки. Получится у меня, конечно, результат совершенно другой. Не такой, как предлагает фирма-производитель. Вот такая вот металлизированная ниточка здесь присутствует. Ну, мне интересно, что это будет за результат. В Китае этот набор совершенно недорогой. Даже видите, цвет у них канвы какой. Естественно, на это я не буду вышивать. Но интересно мне попробовать, что из этого получится. Примитивчики мне нравятся. Ну, так сказать, взяла себе поиграться, попробовать. Это набор такой несерьезный, а так, просто как для развлечения. Вот такой вот красота. Здесь, конечно, на превью указаны все ниточки как ручного окрашивания, с переходами. Красота. Ну, я не знаю, я поколдую с ниточками, может, у меня что-то получится. Ну, в процессе мы все с вами увидим. Следующий сюжет тоже от Dimensions. Вот такие вот ирисы. К сожалению, я тоже не знаю, как называется этот сюжет. Но, по-моему, в продаже его тоже нет. Снят с производства. Ну, ничего страшного. Выручают наши китайские друзья. Вышивка здесь будет на 16-м каунте. И я, скорее всего, что тоже буду вышивать по оригинальной схеме. Если найду в интернете, чтобы соблюсти все сложения нитей по количеству. Где там присутствуют полукресты. Хочу все сделать так. Ну, это моя такая задумка. Схема здесь классная. Я уже все смотрела, естественно. И нитки красивые. И результат, я думаю, будет потрясающий. Даже не думаю, а уверена. Вот такой вот сюжет от Dimensions. Следующий тоже у меня Dimensions. Это все я вам показываю, фирма AmiShop. Здесь канва 18 аккаунта я заказала. Вот такой вот рог изобилия, сэмплер этот называется. Или что-то в этом роде. И тоже его нет, уже в раритетах, наверное. В продаже такого нет, это точно. Вышивать буду, конечно, с удовольствием. Очень мне нравится. И вообще фирма AmiShop мне тоже очень нравится. Еще не вышивала. Я, конечно, все по отзывам девочек все это сужу. Ну, конечно, я посмотрела, какие ниточки. Вот такая у них упаковочка многоразового использования. Красота на кнопочке. Полностью будет эта организация у меня все в этой папочке. Вот такая вот прелесть. Чудесная работа получится. И будет мне счастье. Вот. Поехали дальше. И калитка влюбленных. Ну, красивая же. Красивый сюжет очень. Тоже буду вышивать на 16-м каунте. Вот такая вот прелесть. Ой, прямо уже хочется достать все, распаковать и начать вышивать. Очень нравится этот сюжет. Я знаю, сейчас есть перевыпуски. Ну, я заказала уже в Китае. И ни чуточку не жалею. Вот такая вот красота. И вот такой вот у меня снежный барс. Тоже фирма Dimensions. Превью покажу вам так. Вот. Чудесный, чудесный. Уже вышивали тоже от фирмы AmiShop. Такого красавца, он тоже снят с производства. Как жаль, такие сюжеты чудесные, их снимают с производства. Очень, очень жалко. Красивый, очень красивый. Влюбилась в него. И буду вышивать и наслаждаться. Когда к нему доберусь, обязательно. Вышивать буду тоже на 16-м каунте, если я еще не сказала. Вот такая вот схема. Ну, чудесная схема. Бери, вышивай, наслаждайся. Все четко, ясно, понятно. И нитки здесь прекрасные. Вот вам чуть-чуть покажу так. И вот такая вот у меня прелесть
Накупила я дименшеновских сюжетов у фирмы Амишоп. Тоже не слабо так. И последний набор, который я вам покажу, это будут новогодние игрушки. Вот такая вот коллекция от Dimensions. Очень-очень они мне нравятся. И хочу попробовать научиться делать пинкипы, как это девочки делают. Такие классные. Очень мне нравятся. Вот. Такая вот прелесть прелестная. Вот такая вот схема здесь. Смотрите, какая она читаемая. Классная схема. Все материалы. Вот все есть, и синтопончик, и ниточки, и ленточки, и шнурочки. Все, пожалуйста, бери и делай, и наслаждайся. Это я вам уже делаю обзор. Прямо вот такая вот для разлиновки канвы маркер, ниточки, иголочки, нитковдеватель. И вот это вот все богатство у меня есть. Буду пробовать, что из этого получится. Ну, я надеюсь, все у меня получится. Вот такая вот у меня коллекция собралась наборов от китайского производителя. Буду вышивать, наслаждаться. И спасибо вам огромное за просмотр. Ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на мой канал с колокольчиком обязательно. И желаю вам, девочки, крепкого здоровья, хорошего настроения и вдохновения. Всем пока-пока. До новых встреч!